Ну вот, закончили мы печь. Это труба. Колпак от фирмы Dragon. А сейчас я вам расскажу по порядку о барбекюшке, о ее функционале и по материалам. Функционал у нас здесь 3 основных. Это мангальная часть, это камин, камин у нас с конвекцией, беседка будет закрыта окнами, и зимой можно будет растопить и отопить это помещение. Конвекционные выходы для тепла. Ну, уже тепло идет. И третий — это казан. Плита под казан. Топка круглая, с мембраной сделали. Жарко сегодня, тяга не шибкая. Вот. Далее сделали вытяжку, чтобы во время готовки плова, еще что-то, чтобы готовить, чтобы запахи не шли в помещение, сделали вытяжку. Вытяжка вот. Работает она вот таким образом. Сейчас я буду крутить, там открываться. Это вытяжка. Так, что еще можно рассказать? Ну вот, сделали вот таким вот образом кирпичи, уголка не видать. Очень эстетично смотрится. Что по материалам? По материалам здесь у нас Кирово-Чепецкий кирпич частями. Наш карьера управления Томский, и смеси делали сами. Глина, песок. Глина, песок. И что еще можно сказать по этой барбекюшке? Ну и литье Рубцовского литейного завода. По стоимости обращайтесь к нам, если хотите такой красивый барбекю и функциональный. Делали мы сколько? 3 недели, да? Где-то 3 недели. Ну, собственно говоря, все. Вот мастера. Привет. Если хотите камин или печь или барбекю, обращайтесь к нам. Мы вам сделаем красиво, качественно и недорого. Всем пока.